Обзор на печь-камин чугунный сербского производства Гуча, модель Искра. Небольшая печурка для небольших дачных домиков, помещений. Мощность номинальная 6 киловатт. Особенность печи: имеются двойные стенки, чугунная футировка. Задняя стенка двойная с имеющимися каналами вторичного дожига. Канал вторичного дожига имеет регулировку. Ручка регулировки находится на задней стенке. Зуб-отбойник внутри топки выполнен из вермикулита, что увеличивает температуру в топочном пространстве и уменьшает количество потребляемых дров. Это современное решение, хотя производитель — это чугунолитейный завод, он мог выполнить зуб-отбойник из чугуна. Решетка колосниковая имеет свойство вращаться с помощью рычага, который находится снаружи. Сделано это для сброса золы без открытия самой топки. На дверце выполнены две регулировки подачи кислорода. Одна через колосниковую решетку на горение, вторая для подачи кислорода на стекло. При открывании дверцы мы видим, что вот эта плоскость, вот эти отверстия попадают на отбойник и дальше распределяются на стекло. Отличительная особенность печей Гуча: они все оснащены доводчиком. Дверца всегда закрывается сама, захлопывается. То есть дверца подпружинена. Печка имеет встроенный шибер. Вот такой вот у нее внешний вид. На задней стенке печи имеется цинкованный кожух. Это кожух-конвектор, позволяет поставить печку ближе к стене. Нагревается задняя стенка таким образом гораздо меньше. Вот как сзади выглядит канал подачи кислорода на вторичный дожиг и его регулировка. В комплекте идет, как обычно, фирменная перчатка Гуча и ручка для колосника. Длина дров по топке составляет 30 сантиметров. Это обусловлено тем, что печка имеет небольшую мощность.